Ступай в золотую клетку, Мелани Дэниелс. Откуда вы знаете мое имя? Птичка на хвосте принесла. Вам самое место за решеткой. Что скажете? Что вы дрянь. Так и есть. До встречи в суде. А вы сюда надолго? Нет, на пару часов. Мне нужен человек по имени Митчелл Бреннер. Вы приехали, чтобы привезти мне птичек? Я вам так нравлюсь? Я вас ненавижу. Похоже, птицы нападают периодически с долгими интервалами. Причина происходящего не ясна. Удачи, мисс Дэниелс. Спасибо. Она героиня скандальной хроники, Митч. Это конец света. Так говорит Господь горам и холмам, рекам и лощинам. Вот, я наведу на вас меч и разрушу высоты ваши. Кто вы? И что вы? Откуда вы появились? Это вы во всем виноваты. Вы дьявол! Дьявол!